Здравствуйте вы все! Сегодня новый туториал представляет Севердрек В компании вместе с Лоуренсом. Да, с Маклоуренсом. Никак не запомню, как правильно произносить. И сегодня у нас будет камин. Ну, конструкция немножко несовершенна. Включается. Также выключается, но... Не выключается. Да нет, она выключается, только необходимо некоторое время, чтобы прогорело. Наверное, это как-то можно пофиксить, но у меня не получилось. Так, начнем про устройство. Устроен он как? Красный камень выдвигается липкими поршнями. Также еще два липких поршня потом заменяют красный камень на обычный скальную породу. На обычную. Вот тут представлена уменьшенная версия этого же самой схемы. Отлично. Что-то я забыл перенести. В общем, вот она, уменьшенная версия этой же схемы. На основе ее же можно, в принципе, построить и скрытую дверь, только расположив ее не вертикально, как у меня, а горизонтально. Да, скрытыми дверями ты славишься, это бесспорно. Да нет, мне... Я 3 на 2 не смог скрытую дверь сделать. Да ладно, на серваке так умудрился заныкать дверь, что ее легко перепутать просто со скалой. Угу. Так вот. Здесь сигнал от рычага сначала идет... Да, сначала идет на липкий поршень, который поднимает скальную породу. Далее через инвертор с одной полной и одной минимальной задержкой идет на систему из двух липких поршней, которые отвечают за движение красного камня. Также через инвертор здесь запитано включение поршня, который вот выдвигается, как видим. Это сделано для того, чтобы никоим образом не зависело от каких-либо багов, которые могут возникнуть в Майнкрафте. Тут было несколько разных случаев, и всегда получалось так, что после срабатывания поршень оставался этот включенным, и вот такая вот картина наблюдалась. Как вы сами понимаете, нам этого здесь не нужно. Так, теперь перейдем непосредственно к камину. Сигнал через инвертор. Через два. Зачем через два инвертора я это сделал? Значит, так должно быть. Нет, так быть не должно, но мне почему-то так захотелось сделать. Через два инвертора идет на нижнюю систему, которая выдвигает скальную породу. Включено оно достаточно просто. А это вообще к чему здесь? А, вспомнил. Все так должно быть. Идет на нижний поршень. Машувать. Так, здесь что у меня было? В общем, ладно, здесь я сломал, пойдем к следующему. Да, заранее заготовили 3 штуки, Ага. на случай того, что если один придется На сломать. случай того, что однозначно случится. Так. Подключается через двумя повторителями с максимальной задержкой, как можем заметить. Через инвертор. Далее... ну да, все правильно. Далее раз, два, 3 максимальных задержки.
подается на нижние липкие поршни, которые отвечают за выдвижение, на нижние липкие поршни системы, которая отвечает за выдвижение красного камня. Адского камня. Да, адского камня. Да, Редстоун это немножко другое. Так, нижняя поршень системы, они выдвигаются, толкают, поднимают вверх следующие два липких поршня. В этот момент, как видите, с двумя минимальными. Сделано это для того, чтобы сигналы не пересекались. Потому что если мы их поставим здесь вот так вот, то... Ничего хорошего из этого не выйдет. Ну да. Может быть, можно сделать как-то по-другому, но я сделал так. Задержка идет меньше, поэтому здесь на момент поднятия вот этих двух поршней уже есть сигнал, который активирует их, и выдвигается горючий камень. По-моему, я его еще ни разу правильно не назвал за весь выпуск. Ну не да суть. ладно. Выдвигается горючий камень. После чего три максимальных задержки поставлены на раздатчики, в которых лежат огненные шары, которые, собственно, и поджигают наш камин. Так вот как это работает. Да. Они, как видите, поставлены так, чтобы выплевывать этот огненный шар через блок. Вот он. Назад ставить сейчас не буду. Да и вообще не буду. Потому что есть еще один камин. Так. Но есть одна небольшая недоработка. Это Вот понятно. как раз за что отвечает этот дополнительный блок. Да. Вообще я это не знаю. Есть недоработка, что эти раздатчики срабатывают как на включение, так и на выключение. И расход... Так. Быстро дергать за рычаг тоже, как видите, нельзя. Так. Да, недостаток конструкции в том, что раздатчики срабатывают как на включение, так и на выключение. И приходится или ждать, пока камин догорит, или тушить его. Ну, в принципе, это не настолько трудоемко потушить камин. Ну да, или как в реальности дрова перестали подбрасывать в него, и он сам прогорает. Ну, по сути, Так что, в принципе, это можно считать не багом, а фичей. Ну и как видите, тут что-то типа коврика из кирпича. Это сделано для того, чтобы ставишь рычаг, открывается доступ к раздатчикам, и можно их перезаряжать. Сделано это абсолютно элементарно. Вот здесь схема. Ничего сложного здесь... Ну, сомневаюсь, что здесь могут возникнуть трудности с этой системой. Ну вот, собственно, и весь камин. Ссылка на скачивание карты будет, как всегда, в описании видео. Ну, собственно, на этом и все. Да? Ждите следующих выпусков.